Приключения Сэма и его друзей начинаются. Позвоню пожарному Сэму. Смотрите далее. Пожарный Сэм. Натяжи. Просыпайся, Соня! Хочешь поиграть в прятки? Познакомься с Инуи и ее друзьями. Какой же я красивый и сильный. В мире Инуи тебе не придется скучать. Можно и мне поиграть? С дороги! Ведь каждый день здесь наполнен играми и приключениями. Вот так? Правильно! Все за мной! Не пропусти. Инуи, натяжи. А прямо сейчас пожарный Сэм натяжи.